Вот, посмотрите, как делать нельзя. И чем плохи, вот такие вот шайбочки. Вот. Да. Вот такие шайбочки. И через 5 лет, сейчас я секунду покажу. И вот что у нас получается через 5 лет. Видали? Даже при нормальном поликарбонате хорошего качества. Вот такие проломы получаются от солнца. Все равно он ломается и трескается. Ну, а это тут вода не протекает. Не надо, не надо, все хорошо сделано, все, дядя Саш.